bracia Albertyni rozpoczęli przyjmować ubogich na ulicy Mazepy we Lwowie w 2017 roku. Teraz mamy znowu zaszczyt gościć arcybiskupa Mieczysława Mokrzyckiego, który, jakby można powiedzieć, jest inicjatorem powstania tego domu, bo tutaj znalazł to miejsce, braci zaprosił. My bardzo cieszymy się, że możemy służyć w terenie, gdzie właśnie było przytulisko brata Alberta, niedaleko na ulicy Zamarcynowskiej. Możemy służyć ludziom, wszystkim, którzy tu przychodzą. No, Ukraina, wiemy, doznała wielkiego głodu i teraz, jakby można powiedzieć, jeszcze ludzie jakby w podświadomości nieraz mają, że może zabraknie tego jedzenia i cieszymy się, że we Lwowie jest dużo punktów, gdzie się karmi. My, powiedzmy, obsługujemy ten rejon tutaj z boiska, gdzie ludzie nieraz są starsi, schorowani, ledwie tu dojdą i dla nich jest to bardzo ważne. No. Хлопи, увесь світ засіяла, голосніше. На небо звізда ясна, увесь світ засіяла. Пенятковое свято Різдва Христового, бо є присутній тут з нами Папа Франциск в особі апостольського нунці, його високопресвященства Віз Вальдаса. Ми дуже сердечно його вітаємо і дякуємо, що він також хотів розділити цю радість разом з вами в цю вашій родині. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господь з вами. Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава тобі, Господи. А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була призначена за дружину Йосифові, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. Це ж усе сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорив: «Ось діва матиме в лоні та народить сина, і назвуть його іменем Еммануїл». Слава Ісусу Христу! Ми зібрались тут уже на вігілії Рождества. І коли ми говоримо, що Рождество – це радість, мы знаем, что радость, она никогда не полна, потому что мы не только когда мы бедные, и когда мы, у нас нет здоровья, но даже когда все хорошо в мире, радость наша, она не полная, потому что обычно мы как люди, мы думаем, что мы создадим радость, мы сами. И мы сейчас в Евангелии прочитали о том, как Иисус рождается маленьким человеком. Когда святой Франциск праздновал Рождество, он хотел, чтобы было какое-то представление, вертеп для Рождества, чтобы подумать, воображать даже, воображать в наших мыслях, как все происходит. И мы сегодня в Рождестве можем вообразить, вот рождается Иисус, младенец, то есть у нас вот маленький ребенок, и на него не написано, что это Сын Божий. Не написано. Мы можем прийти к ребенку, ребенок, ничего, просто ребенок. Но Евангелие нам говорит, что в этом ребенке есть Сын Божий. А по-человечески понять это трудно. Даже он растет потом, даже его нужно спасать, этого ребенка. Спасать Бога. То есть, если Иосиф и Мария не будут спасать его, Сын Божий будет убит, и потом его убьют люди. Здесь мы понимаем, и это тоже одна из таинств церкви, верующего человека, что мы никогда не спасаемся отдельно от других. Мы спасаемся вместе.
Тобто для нашої молитви ми повинні бути вместе, для наших даже здоров'я ми повинні бути вместе, тому що хтось нам допомагає. Здоровому чоловіку допомагають медики, а хто не здоровий, іноді даже ніхто не допомагає. Но это еще другая вещь. Мы, когда молимся к Иисусу, я всегда говорю даже себе, мы утром с экселленцией, с владыкой, митрополитом размышляли, что даже мы священники, вот, когда есть литургия, мы встаем в алтарь, и мы в руках держим Иисуса, и мы так мало наши просьбы Ему, потому что мы думаем, что не услышит. Ну, что ему? То есть мои молитвы это ничего. Это дьявол. Дьявол, который входит в наше сердце, говорит, да, твоя молитва, она ничего, никакого результата не дадит. Ничего. Вот видите, какой дьявол есть. А Иисус нам говорит, бери Святой Дух и приходи ко мне, спроси всего, все, что возможно. Храбростью, вдохновлением. Поэтому я еще раз сейчас призываю вас встать. И мы смиренно попросим у Господа, чтобы, Господи, мы молимся не только за нас здесь присутствующих, за всех, которые страждают, за Украину, за мир. Но перед этим попросим, Господи, прости наши грехи. Прости мои грехи, прости твои грехи, твои. И мы все друг за друга молимся. Отче наш, що єси на небесах, да святиться имя Твое, нехай прийде царство Твое, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Щоб захищав нас в тілі і в духі, щоб захищав Україну від агресії, від війни, щоб завжди ми стремились бути не тільки відділеними від тебе, але завжди з тобою, Господи. І через этот хлеб жизни, который мы вкушаем в Вигилию Рождества, чтобы Ты, Господь, вошел в наше тело и освящал нас. И мы просим Тебя, Господи, благослови. Предвень тоже так делает.